в пятницу там, грубо говоря, сел а, и с вернулся. Ну, то вот, есть дорога, потому что так еще, что на машине тратить ну, деньги все да. на дорогу. еще такие, короче, едем на машине, мы доехали, я не знаю, ну, часа на полтора уже приехали. короче, радиатор пиздец на машине. А Сережа взял маму машину сразу, типа, говорит, ну вот, она повыше, типа, будет легче в да? горах. Ну, а вот радиатор, вот. мы на разворот, поехали назад за его машиной и обратно поехали. То есть у нас еще плюс три часа дороги было из-за того, что мы... Ну, потеряться, да. Возвращались, короче. Нет, а вообще вот э, я в очередной раз, ну, как это просто если вы еще раз захотите, вот прям рекомендация. Реально надо ехать. Я сейчас поняла, что нет, это было мне в поляны, нахер она. Но ну, в а следующий раз я поеду, наверное, просто на Драгобрат. Mm -hmm. Ну, то есть там три дня есть что делать. Там все тоже те же. Ты на горе уже живешь, тебе не надо по -по ходить там. Ну, там как раз есть где походить, но ты ходишь прям по вершине. Mm -hmm. Ну, и это вообще, там такие красивые, ну, нереальные виды, намного красивее, чем тут в Гавель, и Верховина, и Хомяк, и что там еще реально mm -hmm. есть. Ну, типа, там красоти сейчас, ну, страшная. То есть вот так на поезде приехал, Сразу заказал вот этот трансфер, что набор, что поднял, потому что на машине на обычно не поднимешься туда. И, вот, и все, и там три дня, и три дня тебе есть, что там делать, и ты там не переходишь это все. И ну, там и все там есть, наверное, тоже. И шара там. Мы там разорились в спальне, познакомились. Что-то жил там, типа, ну, короче, две тысячи номер с завтраками. Ну, типа, прям, ну, на брать там все и попроще, как бы, чем... Ну, все равно он был в Буковеле, но, говорили, конечно, Буковин полная херня в этом сравнению даже с этим селом, потому что говорили, ты там между двумя ворами просто зажатый, и тебе ну не да, все, да, все не так, там не красиво, там, красиво, там, красиво, красиво, там Да, сравнить, э, все да все. там прям Европа, Европа, то есть ты так ходишь, уже походил, погулял, у тебя по ощущениям, ты как будто бы выехал, нет, не знаю, куда-то в Австрию, ну типа, оно все чисто, красиво, ухоженное, ну классно, сделали, офигенный город дня, ну делать нечего, ну что там делать? Ну озеро обошел, там, ну, поднялся на этом подъемнике, спустился и все, ну что там делать, типа. Вот. А на драмопрате просто видит,